Факт номер 5. Почему коты вылизываются перед сном? И вот почему. Все дело в чистоте и комфорте. Кошки вылизываются, чтобы удалить грязь и выпавшую шерсть, что помогает им лучше спать. Кроме того, так они распределяют естественные масла, которые делают их шерсть блестящей и гладкой, прямо как в рекламе шампуня. Но это еще не все. Вылизывание перед сном – это также способ для кошек расслабиться и успокоиться. Это как их собственный ритуал, как у нас чашка чая перед телевизором. Так что в следующий раз, когда увидите, как ваш пушистый друг прихорашивается, вспомните, он просто готовится к мурмурчательному сну. Сладких снов, котик, а ваш котик так делает.